Привет всем! Приветствую всех на своем канале. Вот сегодня у нас был тут ураган такой, что поломало деревья. Сейчас уже все как бы стихает, уже утихло. Есть ветер, но небольшой. Сейчас звонил электрикам, упало дерево на провода. Будем смотреть, через сколько они приедут. Вообще приедут или нет, наверное, все село поломанное. Вот, дерево сломалось, лежит на проводах. Если оно сейчас отломает провода, порвет провода, то скоро школьники будут идти со школы. Дай бог. Я сегодня своих в школу не пустил, потому что боялся из-за вот таких нюансов с деревьями, что деревья пилить некому, один сушняк стоит. Вот. Я около себя попилил деревья, конечно, сухие. Вот. Но дальше я пилить не могу, потому что мне не дадут. Земля муниципальная, еще привлекут к ответственности. Это быстренько делается. Тем более я как неугодный человек нашей администрации. Вот такие вот дела. У меня тоже сегодня сдуло там шиферину с сарая, теплицу раскрыла мою. Вот так вот. Ну ничего. Это еще не катаклизм. Там выше мы находимся в яме, наше поселение. У нас здесь не очень сильно так досталось. А смотрю, сейчас в ютубе сбрасывают на трассе М4, там машины поздувало. Там похуже ветер. Вот как-то вот так. Ладно. Всем хорошего дня. Показал обзор событий. О, смотрите. Вот, меня уже зовут. Всем пока.